Строительные, ремонтные, монтажные работы, автосервис, да и просто огромное количество задач в быту сложно себе представить без такого важного помощника, как болгарка. Изначально этот инструмент был создан для шлифования. Но болгарка не была бы такой популярной, если бы она могла только шлифовать. Благодаря огромному количеству насадок она способна полировать, резать, зачищать, конечно же, шлифовать. Ей можно штробить стены, кто-то ей точит ножи. Ей можно выполнять просто огромное количество совершенно разных задач. И, конечно же, болгарки тоже бывают разные. И главное их отличие – это диаметр диска, с которым она способна работать. Во всем мире примерно в 50% случаев выбирают именно такую болгарку, а остальные 50% приходятся уже на все остальные виды. Такая высокая популярность вызвана тремя главными ее качествами. Это простота использования, ее универсальность и, что для многих тоже очень важно, стоимость. У других болгарок тоже есть свои преимущества. Например, у вас большой фронт работы, нужно порезать много металла. И такая болгарка с этой задачей справится. Но болгарка с большим диаметром диска позволит вам это сделать быстрее, попросту потому, что ей надо будет реже менять диск. У такой болгарки диск будет изнашиваться быстрее. Либо же еще случай, когда может понадобиться болгарка с большим диаметром диска, это когда такая болгарка попросту не сможет сделать разрез нужной глубины. Но зато эта болгарка самая простая в использовании. Она легкая, и ее при необходимости можно использовать одной рукой. Она компактная, а значит, ей проще подлезть в труднодоступные места. Она достаточно, но не слишком мощная и не такая страшная, как большие болгарки, что будет огромным плюсом не только для профессиональных пользователей, но и для начинающих. Ее хоть и не самой большой мощности по сравнению с болгаркой 230 мм, достаточно для выполнения большинства задач. Она эффективно работает с древесиной, металлом, кирпичом, камнем, плиткой и другими подобными материалами. Но при этом стоимость такой болгарки одна из самых низких по сравнению с другими видами. Болгарка на 125 мм – это почти всегда отличный выбор. Но болгарки тоже могут быть разными, и выбор свой надо сделать правильно. USHM Intertool WT0223 оснащена мощным для своего класса двигателем, что позволяет ей успешно справляться со своими задачами. В этой модели USHM предусмотрена возможность регулировки скорости оборотов, что делает ее более универсальной. Дополнительную рукоятку можно установить в одно из трех наиболее удобных положений. Это сделает использование болгарки максимально удобным и безопасным. Ей одинаково удобно и резать, и шлифовать. Но при изменении положения болгарки или смена рода деятельности может возникнуть необходимость переставить защитный кожух. Для этого он оснащен замком, позволяющим менять его положение быстро и без использования дополнительных инструментов. Болгарка с диаметром диска 125 мм – это очень универсальный вид углошлиф машин. А Intertool WT0223 – это яркий представитель своего класса, который, безусловно, станет очень полезным инструментом для решения очень большого количества задач. Если вы хотите увидеть эту болгарку в работе, либо хотите обзор на какой-то определенный инструмент, либо видео с лайфхаками или полезными советами на какую-то тему касательно инструмента, то обязательно пишите об этом в комментариях. И мы постараемся снять для вас это видео. Ну, а на этом у меня все. Обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на наш YouTube канал и нашу страничку Facebook. И до встречи в следующих выпусках. Пока!